Купила 2 стейка, рибай, мраморность прайм, как они заявляют. Ну, по такой цене, как бы, да, должна быть прайм. Вот они, такие крутые стейки. Тут уже оливковое масло идет в наборе, розовая гималайская соль, смесь перцев. И вот берегу на особый случай бутылочку вина из Франции, то, что Рима привезла. Завтра откроем. Такие стейки крутые.